Власть администрации и модеров херела не разлагалась по мере того, как на сервере устанавливались новые и новые патчи. Обычные игроки негодовали и бойкотировали поля битв в голову гну. Именно тогда главный администратор решил закончить Хэйру и ввести его в состоянии спокойствия и порядка. Семь ночей трудился он над телом и только после этого смог запустить его замок, устроив участницы. все было дозволено, ибо через час мир прекратит свое существование и запустится заново в том виде, в котором уже можно было Именно в этот час сейчас. Тысячи... Вот мажоры! Сидят на своих платных аккаунтах, бегают все таких стразиках, розовых рюшечках в ковайных ушках. Сжечь еретиков! Я стандартный... ...мошник. <звук> Чтобы выйти из игры, нажмите Alt F4 или выдерните камеру. Если не помогло, примите красную таблетку. Если и это не помогло, берите синюю и играйте дальше. Выберите ваш класс. О, платина. Выберите специальность. Святость, возмездие, гопник, божественная защита. вашим менеджером, как краб на галерах. А здесь я, защитник слабых, и без флаг, болеть с тем свет. Я герой Рой Черкинс Фух, Ох, еле убежали. Да уж, Мимер нам отличных монстров для прокачки нашла. А что вы удивляетесь? Она дьявол от а Пикачу не отличит. Да она иголку в космосе не найдет. А вообще-то там сток сена. Точно, она сток сена в космосе не найдет. Так что, виновата, что в мире останется дракон, который охраняет принцессу? И зачем было давать принцессе в морду, а дракону цветы? с камерой позвоните. Знаете, кого он мне напоминает? Завтрак дракона. Смотри, мужик, он в том данже, дракон важный. У него резко 5 минут, а обмен до сих пор не пофиксил. Пока пинг нормальный, сейчас быстро танкуем, критуем и валим оттуда. Чу, -у. мужик, обила а есть у той крылатой дышащие ящерки. Ну все, я его сделал. Ну чё, сначала сел и слился с асфальтом, потом разглядел через самый мобильный А что за звуки, как из пулемета? А, это я его с сплевал заплевал. Да вы чего? В этой игре тысячи истин. Да, ну, он, наверное, валяется у какого-нибудь программера в папке с хентаем. Тогда наше секретное оружие. Можно только в биосах.